Технические неполадки и проблемы с компьютером? Не волнуйся, просто позвони по этому номеру. Ведь это номер самых лучших сотрудников группы «Интересная техника». Загадочный инцидент произошел на станции «Интересная техника». Погибло около 3 сотрудника, включая начальника. По первому сотруднику прошел электрический импульс, из-за чего у него остановилось сердце. Тело одного сотрудника было найдено на столе. Под одеждой были раскрыты легкие и спина. Был виден позвоночник.